Всем привет, с вами Дэн. Короче, раздобыл необычное, решил рискнуть, так сказать, и вам показать. Ну вот так оно вот доехало, вот в таком вот неприглядном виде, значит, с Алиэкспресса. Даже вот что-то я не пойму, как это все открывается. Ну, будем разрывать. Будем разрывать. Давайте. Вообще не понимаю. Ой. Так, значит, Итур. Часы Итур. За 3300 брал на Алиэкспресс, так что здесь может быть что угодно, да. Смотрите, какая штукенция. Какая штукенция. Значит, коробка практически как у Пагани, по-моему, раньше была. Здесь тряпочка, здесь кисточка. Ну ладно, здесь инструкция такое прям детальная. Даже на русском языке. О, ребята, ничего себе. Хорошо. Так, и вот, собственно, так, ого, да здесь пленка прям такая. Опа, опа. Намагниченные шарики. Как забавно, смотрите, что это такое у нас. Ага, вот. Значит, первое положение, и мы подстраиваем время. И внутри у нас минуты, как вы понимаете, а с наружной части это часы. Вот так вот. И вот сейчас у нас что получается? 4 часа, без 10 4, короче, да? То есть 3 часа 50 минут, вот 4 часа. Вот 4:32 и так далее. Смотрите, что я поэтому хочу вам сразу сказать. Значит, есть такие часы, которые называются Иван Брэдли. Для слепых их выпустили, микробренд, уже лет, наверное, 10 есть они на рынке. И там идея была какая, что пальцем можно было трогать метки и трогать еще и шарики, которые намагниченные. И поэтому, в принципе, можно определять время. Такая была интересная разработка, необычные часы, насколько я понимаю, до сих пор выпускаются. Я вам показывал их на обзоре. Китайцы, значит, в Итур Upgrade Edition, это версия E024, которую я как раз взял там на Алиэкспресс за 3300, на кварце Ронда, сделали, я бы сказал, даже не хомаж, а здесь на самом деле стилизация, потому что вот как для слепых эти часы невозможно пользоваться. Тут шарик этот, он не ощущается, он ниже находится, чем вот эти грани, но при этом он тоже такой намагниченный, видите, он возвращается в исходное положение. То есть это как раз таки такие больше дизайнерские получаются часы. Они, конечно, по-другому совершенно выглядят, в отличие от Иван Брэдли. Ну, этим, наверное, это и интересно. Тогда мы стопроцентным хомажем, наверное, такие часы назвать нельзя. Значит, корпус здесь из какого-то, как они сказали, авиационного сплава. Похоже на алюминий с чем-то, достаточно легкие. 50 метров водозащиты. Внутри кварц Ронда. И глобально что еще у нас? Ремешок каучуковый, есть система быстрой замены, задняя крышка из стали. Здесь логотип, ну, в принципе, и все. И я думал, они будут паршивенько сделаны за эти деньги, но, честно говоря, вот сейчас смотрю, очень даже приятно. Мы корпус с вами более детально посмотрим, но в целом все нормально сделано. Да, вот. Кроме, наверное, коробки, которая глобально-то большинству не нужна, здесь все очень приятно. 80 грамм, да, действительно, они не тяжелые. Сразу глянем по размерчикам. 42 диаметр, высота 11,7. Стекла здесь, как вы видите, никакого нет. Ремешок 20 и от ушка до ушка 46. Ну что ж, адекватные такие удобные размеры. Мое запястье 18,5, ну так получается. Таким образом, если вы покупали вот те же самые Брэдли, как вот фэшн некий, да, и вообще любите что-то такое прям необычное, знаете, чтобы сразу кто-то заметил на запястье такой: опа, а что это такое, что это у тебя за шарики, и сразу можно поговорить. Ну или под стиль, да, вот ваш, если такой, то это интересно. Время определять, в принципе, я думаю, привыкнуть вполне можно, потому что, ну что, тут шарик один, шарик второй, достаточно все понятно. Шарики не выскочат, потому что они находятся в глубине.
Шарики намагничены, так что вполне имеет место быть вот такой интересный, необычный дизайн, необычная реализация времени. И корпус, ну такой пескоструй здесь. Слушайте, да прикольно. Да прикольно. Я думаю, как обычно, такой бренд заметит у нас, будут продавать, ну, тысяч так за 20. Так что я, знаете ли, обрадован, да, очень интересная модель. И думаю, что самое время ее разыграть. Разыграем мы ее в телеграм-канале, вот здесь сейчас будет заставочка, обязательно подписывайтесь. И на канале в телеграм разыграю эту модель. Прикольная, мне понравилась. Пишите, как вам она и что интересного, может быть, еще на алишечке можно раздобыть. А я вам, кстати, еще вот что хотел показать. Немножко не тематика канала, здесь немножко про что? Про Victorinox, про ножи. Про ножи. Брал на Джуме в Японии, в японском магазине и решил протестировать. Там много всего, там всякие машинки, ножи, вообще много всяких приколдесов. Решил вот взять в подарок и заодно протестировать магазин и вам показать. Вот такой вот Victorinox, такая лимиточка в деревянной коробочке. Называется она Sengoku Climber, да. Так. Вот она, смотрите, какие тут бумаженцы, все японское. О, красота. Короче, знаю о том, что это коллекционный, да, нож Victorinox, и выпущен он в честь, вот здесь есть гравировочка, Тоётоми Хидеёси. Ну, кто знает, тот знает. Это японский знаменитый объединитель, да, военный и политик. Ну, здесь вот так вот все красиво. И вот здесь тоже красиво. Ну и что? Ссылку оставлю в описании к этому видосу. Такие редкости, я думаю, тот, кто коллекционирует что-то подобное или ищет в подарок, возможно, пригодится. Ну и вот тут еще одна у нас. Еще одна бумаженция. Все, естественно, на японском. Все для внутрияпонского рынка. На этом все. Всем пока. С вами был Дэн. Увидимся.